И я вижу ноги, они прибиты ко кресту, я стою как бы с правой стороны и слышу голос. Вот такую боль приносит мне каждый ваш грех. И в духе была такая боль, от которой я сидел, рыдал, каялся, не мог пошевелиться. Два с половиной часа я сидел на наре, просто плакал и просил Господа, что прости меня, Боже, что мои грехи приносят тебе такую боль. Видение отошло, Голос исчез, и знаете, я стал новым человеком. А как это получилось? Знаете, мой словарный запас был забит настолько матерными, жаргонными словами, что когда пришел в мою жизнь Бог, Он меня раз и навсегда освободил от этого. Знаете, этих слов нету, а новых во мне еще нету. Ко мне подходят, задают вопрос, а я не могу ответить. Не могу две, я понимаю, а те не могу.